Uh, we as a uh, ibis hotel we have very strong uh, policies concerning the environment. У нас как гостиница ibis да у нас есть определенная политика по окружающей среды. The the environment is very important for us, for our employees, for our guests. Для наших сотрудников, гостей очень важно да защита окружающей среды.

Мы готовы сажать как можно больше деревьев для того, чтобы наша наш воздух и наша природа давала все необходимое для того, чтобы никто не говорил о том, что благодаря эталону у нас стало плохо с природой. Поэтому мы стараемся для людей, для себя и всегда рады идти навстречу таким проектам. Я качаю рим на Будем собирать. Я благодарен то, что сегодня есть инициативные группы, которые э, привлекаются к такому красивому действию, как благоустройство, как уборка, как очистка, как посадка. Поэтому мы надеемся, что все с каждым годом будет все больше и больше людей делать город Киев красивым, зеленым и чистым. Ну, насправді все <соединяющие> просто. Ми робимо те, що повинні робити. Я думаю, що кожна людина біля себе повинна мати якусь зону чистоти. І якби кожен це робив, у нас би була чиста країна.